Добрый вечер, друзья! Снова с вами Северин и наш тихий мир у камина. Прежде чем мы погрузимся в сегодняшнюю историю, хочу напомнить. Если вам нравятся наши встречи, не забудьте подписаться на канал и поставить колокольчик. Так вы не пропустите ни одной нашей беседы у этого уютного огня. За окном уже опустилась ночь, и в мягком свете пламени хочется поговорить о человеке, чья жизнь была подобна этому огню, яркой, неистовой и трагически короткой. О художнике, который видел цвета там, где другие замечали лишь тени. О Винсенте ван Гоге, человеке, который рисовал боль и превращал ее в красоту. Знаете, перед началом каждой истории о великих людях я делаю одно упражнение. Закрываю глаза и представляю себя на их месте. Попробуйте и вы. Закройте глаза. Представьте маленький голландский городок, середины XIX века. Серые крыши, узкие улочки, звон церковных колоколов. А теперь откройте глаза. Готовы? Тогда начинаем. 30 марта 1853 года в городке Грот-Зюндерт появился на свет мальчик, которого нарекли Винсентом. И здесь начинается первая загадка его судьбы. Ровно год назад, день в день, в той же семье родился, и тут же умер другой младенец. Тоже Винсент ван Гог. Представьте, ребенок растет, зная, что носит имя своего мертвого брата. Каждое воскресенье, идя с отцом-пастором в церковь, он проходит мимо могильного камня с надписью «Винсент ван Гог». Его собственное имя, его собственные даты. Как это отразилось на детской душе? Отец Винсента, Теодор ван Гог, был протестантским пастором. Мать, Анна Карбентус, происходила из семьи переплетчиков книг, людей, которые всю жизнь имели дело с искусством, пусть и прикладным. Может быть, именно от нее Винсент унаследовал тонкое чувство прекрасного. А может, от отца способность видеть в обычных вещах божественный смысл. С детства Винсент был особенным, серьезным, задумчивым мальчиком, который мог часами рассматривать жуков, изучать птичьи гнезда, собирать камни необычной формы. Он видел мир не так, как сверстники. Для него каждый предмет имел душу, каждая травинка рассказывала историю. Вот интересная деталь из детства Винсента, о которой мало кто знает. В 4 года он слепил из глины фигурку слона. Когда родители увидели ее, то были поражены. Ребенок никогда не видел живого слона, только картинки в книгах. Но фигурка была удивительно точной, выразительной. Винсент же, увидев восхищение взрослых, молча взял свою работу и разбил ее. «Зачем ты это сделал?» — спросили родители. «Она была не такая, как нужно», — ответил мальчик. Уже тогда в нем жил перфекционист, который будет всю жизнь мучить его своими неосуществимыми требованиями к себе. Сейчас сделаем небольшое упражнение. Когда говорим о детстве гениев, важно помнить, они были живыми детьми со своими страхами и радостями. Попробуйте вспомнить себя в 4 года. Что вас больше всего интересовало? Что заставляло часами заниматься одним делом? Возможно, там, в детских увлечениях, скрыты семена вашего собственного таланта. В 11 лет Винсента отправили учиться в школу-интернат в Зевенберген. Представьте, чувствительный, замкнутый ребенок вырван из семьи и помещен в суровый мир закрытого учебного заведения. Позже он писал, что этот период стал для него настоящим кошмаром. Даже в самые тяжелые времена взрослой жизни, признавался художник, я никогда не испытывал таких страданий, как в те школьные годы. Но именно там, в интернате, произошло его первое знакомство с искусством. Директор школы заметил, что мальчик хорошо рисует, и стал поощрять это увлечение. Винсент часами копировал гравюры, изучал репродукции картин. Уже тогда его привлекали не парадные портреты королей и вельмож, а простые сцены из жизни обычных людей. А вот любопытный факт,
о подростковом возрасте Винсента. В 13 лет он увлекся коллекционированием птичьих яиц. Но коллекционировал он их не как обычные дети. Винсент изучал расцветки скорлупы, записывал, в каких условиях живут разные птицы, как устраивают гнезда. Он был не просто собирателем, а исследователем. И главное, он никому не показывал свою коллекцию. Это была его тайная страсть, его способ понять законы красоты в природе. Когда Винсенту исполнилось 16, его дядя Цент, который торговал произведениями искусства, устроил племянника на работу в художественную галерею Гупиль и Ко в Гааге. Казалось бы, идеальное место для юноши с художественными наклонностями. Поначалу все шло хорошо. Винсент изучал картины, учился разбираться в стилях, общался с покупателями. Но постепенно его начало раздражать отношение людей к искусству как к товару. Он видел, как богатые буржуа выбирают картины под цвет штор в гостиной, как торговцы нахваливают посредственные работы, лишь бы продать подороже. Винсент не мог этого выносить. Когда к нему приходил покупатель, желавший приобрести картину для украшения интерьера, юноша мог прямо сказать: «Вы не понимаете искусства. Эта картина не для вас». Представляете реакцию клиента? В 1873 году Винсента перевели в лондонское отделение галереи. И здесь с ним произошло то, что кардинально изменило его жизнь. Он влюбился. Ее звали Урсула Лойер, она была дочерью хозяйки дома, где он снимал комнату. Винсент был застенчивым, неловким молодым человеком, и его неумелые попытки ухаживания только отпугивали девушку. Когда он, наконец, решился сделать предложение, Урсула ответила отказом. Более того, оказалось, что она уже помолвлена с другим. Этот отказ стал для Винсента настоящей трагедией. Он погрузился в глубокую депрессию, перестал следить за собой, стал еще более резок с клиентами галереи. В результате его уволили. Напишите в комментариях, приходилось ли вам переживать подобные моменты, когда отказ или неудача кардинально меняли весь ход жизни? Иногда именно такие болезненные переломы и приводят нас к нашему истинному призванию. После увольнения из галереи начались годы поисков. Винсент пробовал себя в качестве учителя в Англии, но дети не понимали этого странного человека, который мог увлечься рассказом о бабочке и забыть про урок арифметики. Он вернулся в Голландию, попробовал работать в книжном магазине, но и там продержался недолго. Тогда Винсент решил последовать примеру отца и стать пастором. Он поступил в теологический университет в Амстердаме. Но академические науки давались ему тяжело. Зато, когда дело доходило до проповеди, Винсент преображался. Его речи были необычными, полными поэтических образов. Вместо традиционных наставлений о небесном царстве он говорил о красоте божественного творения, о том, как Господь говорит с нами через закат солнца, через изгиб ветки дерева. Церковное начальство сочло такие проповеди слишком экстравагантными. Винсента направили миссионером к бельгийским шахтерам в район Боринаж, одно из самых депрессивных мест в Европе того времени. Там он увидел настоящую нищету, настоящие страдания. И отреагировал так, как мог. Начал раздавать свою одежду и еду нуждающимся, спал на соломе, как самые бедные из его прихожан. Избыточное рвение, такой вердикт, вынесло церковное начальство. Винсента уволили и оттуда. Сейчас хочу предложить вам упражнение, которое помогает понять внутренний мир человека. Представьте, что вы, Винсент, в 25 лет. Вы попробовали себя в торговле искусством, в преподавании, в служении церкви. Везде неудачи. Семья считает вас неудачником. Что бы вы чувствовали? Как бы искали свой путь? Подержите эти эмоции в себе. Они помогут понять, что происходило дальше.
1880 год стал переломным в жизни Винсента. В возрасте 27 лет, довольно поздно для художника, он впервые серьезно взял в руки кисть и карандаш. «Я художник», — написал он брату Тео. В этих простых словах заключалось открытие, которое изменило историю искусства. Но вот что удивительно, у Винсента практически не было художественного образования. Он учился сам, копируя работы мастеров прошлого, рисуя с натуры, экспериментируя с техниками. Его первым учителем стал Антон Мауве, родственник по материнской линии, который показал ему основы живописи маслом и акварели. А вот интересная деталь, которую мало кто знает. Винсент был невероятно беден в те годы. Настолько, что не мог позволить себе покупать новые холсты. Что он делал? Рисовал поверх старых картин. Современные исследователи с помощью рентгена обнаружили, что под многими известными работами Ван Гога скрываются другие изображения. Представляете, сколько потенциальных шедевров мы потеряли из-за его бедности? Первые работы Винсента были мрачными, выполненными в темных тонах. Он рисовал крестьян, ткачей, простых рабочих людей. Его знаменитые «Едоки картофеля» — это не просто изображение крестьянской семьи за скромной трапезой. Винсент писал об этой картине. «Я хотел показать, что эти люди, которые при свете лампы едят свой картофель, теми же руками, которыми берут пищу, рыли землю. А теперь расскажу вам историю, которая открывает совершенно новый взгляд на личность Винсента. В 1882 году он влюбился в проститутку по имени Син. Ее настоящее имя было Классина Мария Хорник, и у нее была маленькая дочь. Общество того времени было шокировано таким выбором. Семья Ван Гогов пришла в ужас. Но Винсент не только жил с Син, он хотел на ней жениться, хотел удочерить ее ребенка. Син стала его моделью. Он рисовал ее снова и снова, то печальной, то задумчивой, то с младенцем на руках. В этих рисунках нет ничего пошлого или циничного. Есть только нежность, понимание, сочувствие к женщине, которую жизнь заставила заниматься этим ремеслом. Для меня она не проститутка, а женщина, которая нуждается в защите, писал он Тео. Но давление семьи и общества оказалось слишком сильным. Отношения с Син пришлось прервать. Винсент всю жизнь жалел об этом. Позже он говорил, что это был единственный период в его жизни, когда он чувствовал себя по-настоящему нужным кому-то. В жизни Винсента был человек, который понимал его без слов и поддерживал все эти годы. Младший брат Тео — торговец произведениями искусства в Париже. Их переписка — отдельное произведение искусства, более 600 писем, в которых одна душа открывается другой полностью. «Мой дорогой Тео» — так начинались почти все письма Винсента. В этих простых словах была вся нежность и благодарность, на которую способно человеческое сердце. Тео не просто материально поддерживал брата, присылая каждый месяц деньги, краски и холсты. Он верил в его талант тогда, когда в него не верил никто, включая самого Винсента. Представьте себе ситуацию. Молодой человек работает в престижной галерее, зарабатывает хорошие деньги, у него есть все возможности для собственной карьеры. Но половину заработка он отправляет старшему брату, который рисует странные картины, которые никто не покупает. Год за годом, без упреков, без требований отчета. Такая любовь встречается редко. Вот упражнение для размышления. Есть ли в вашей жизни человек, который верит в вас безоговорочно? Или, может быть, вы сами являетесь таким человеком для кого-то? Подумайте об этом. Такие связи — основа всего прекрасного в мире. 1886 год стал поворотным в творчестве Ван Гога. Он приехал в Париж к брату
и впервые познакомился с работами импрессионистов. Моне, Ренуар, Писарро. Но еще больше его поразило японское искусство. В те годы в Европе была мода на японскую гравюру, и Винсент буквально влюбился в эти простые, чистые линии. Он не просто любовался японскими гравюрами, он их коллекционировал, изучал, копировал. У него было несколько сотен работ японских мастеров. Винсент говорил, что японские художники видят природу совершенно по-особому. Они не копируют ее, а передают ее дух, ее сущность. Именно под влиянием японского искусства его палитра начала меняться. Темные землистые тона уступили место ярким, чистым цветам. Желтый, синий, зеленый. Цвета на его холстах стали жить собственной жизнью, пульсировать, излучать энергию. Но Париж оказался слишком шумным для его натуры. Большой город утомлял, мешал работать. Винсенту нужны были тишина, природа, солнце. И в феврале 1888 года он принимает решение, которое многие сочли безумным. Едет на юг Франции, в маленький провансальский городок Арль. «Я еду искать солнце», — написал он Тео. И солнце он нашел. Винсент снял маленький домик на площади Ламартин и покрасил его в ярко-желтый цвет. Желтый — цвет солнца, цвет радости, цвет надежды. Этот домик стал символом его новой жизни. А здесь мы узнаем поразительный факт о работоспособности Винсента. За время пребывания в Арле, всего 15 месяцев, он создал более 180 картин. Это значит, что он писал практически каждый день, иногда по 2 картины за день. Работал с утра до вечера, часто забывая про еду. Как будто боялся, что времени не хватит. Его соседи в Арле поначалу относились к нему с любопытством. Этот рыжеволосый иностранец, который мог часами стоять с мольбертом посреди поля, рисуя подсолнухи или оливковые деревья. Дети бегали за ним, смеялись, но не злобно, просто им было интересно наблюдать за работой художника. Именно в Арле рождаются его самые знаменитые произведения. «Подсолнухи», «Спальня в Орле», «Звездная ночь над Роной». Его «Подсолнухи» — это не просто натюрморт. Это портрет самого солнца, застывшего в лепестках цветов. Каждый мазок дышит, живет, излучает свет и тепло. А вот малоизвестная история создания подсолнухов. Винсент написал не одну картину, а целую серию. 7 полотен с этими цветами. Он готовился к приезду друга, художника Поля Гогена, мечтал украсить ими дом. Но подсолнухи были не просто декорацией. Для Винсента они символизировали благодарность. Благодарность солнцу, природе, жизни. «Подсолнух — это моя подпись», — говорил он. Сделаем еще одно упражнение. Если бы вы были художником, какой предмет стал бы вашей подписью? Что в окружающем мире вызывает у вас такие сильные эмоции, что хочется передать их другим людям? Подумайте об этом. Возможно, вы откроете что-то важное о себе. Поль Гоген приехал в Арль в октябре 1888 года. И поначалу Винсент был счастлив как ребенок. Наконец-то рядом оказался настоящий друг, коллега, человек, который понимал искусство. Винсент мечтал создать студию Юга, братство художников, которые будут жить и работать вместе. Но 2 творческие натуры под одной крышей. Гоген был циничен там, где Винсент был наивен, практичен там, где тот был идеалистом. Гоген смеялся над наивностью Винсента, над его верой в дружбу художников. Он открыто говорил, что приехал в Арль только ради денег, которые присылал Тео. Споры становились все более жаркими, все более болезненными. Гоген постоянно говорил о том, что собирается уехать. А для Винсента эти слова были как удар ножом. Вся его мечта о братстве рушилась на глазах. И вот 23 декабря 1888 года случилось то,
что навсегда изменило жизнь Винсента и стало одним из самых известных эпизодов в истории искусства. После очередной ссоры с Гогеном, в состоянии острого психического кризиса, Винсент взял бритву и отрезал себе мочку уха. Но знаете, современные исследователи выдвигают иную версию этой истории. Некоторые считают, что ухо Винсенту отрезал сам Гоген во время драки, а история о самоистязании была придумана, чтобы защитить Гогена от судебного преследования. Есть свидетельства, что Гоген неплохо владел фехтованием и мог носить с собой шпагу. А дальше произошло нечто еще более странное. Винсент завернул отрезанную мочку уха в бумагу и принес ее в местный публичный дом, где подарил одной из женщин по имени Габриэль. «Храните это как память обо мне», — сказал он и ушел. Представляете состояние бедной женщины? Утром его нашли без сознания в луже крови. Гоген в панике вызвал полицию и врача, а сам в тот же день уехал в Париж. Мечта о братстве художников рухнула в одну ночь. После этого инцидента жители Арля стали смотреть на Винсента как на опасного сумасшедшего. В феврале 1889 года группа горожан подала петицию мэру с требованием изолировать рыжего безумца. Винсента временно поместили в больницу, а затем он сам принял решение лечиться в психиатрической лечебнице. Но вот что удивительно. Лечебница Сен-Поль-де-Мавсоль была не похожа на мрачные приюты для душевнобольных. Это был прогрессивный для своего времени центр, где работал доктор, который верил в исцеляющую силу искусства и природы. Винсенту разрешали рисовать, более того, поощряли его творчество. У него была отдельная комната-мастерская, а из окна палаты открывался прекрасный вид на поля, холмы, оливковые рощи. И именно здесь, глядя в окно с решеткой, Винсент создал свой самый знаменитый шедевр — «Звездную ночь». Закройте глаза и представьте эту картину. Ночное небо неспокойное, не тихое, а живое, динамичное. Звезды не просто светят, они пульсируют, вращаются, танцуют космический танец. Это не астрономически точное изображение неба, а видение, сон, мечта. Луна горит, как солнце. Облака превращаются в спирали энергии. А знаете, что говорил сам Винсент об этой картине? Он считал ее неудачной. «Это всего лишь экзотика», — писал он брату. Он не мог знать, что создал одно из самых узнаваемых произведений искусства в истории. И вот поразительный факт, который открыли современные ученые. Завихрение в звездной ночи математически точно воспроизводит принцип турбулентности, физическое явление, которое было научно описано только в 20 веке. Каким-то образом интуиция художника предвосхитила научные открытия. А теперь немного растянемся. Поднимите руки вверх, потянитесь к потолку, словно тянетесь к звездам Ван Гога. Опустите руки, расслабьтесь. Представьте, что вы — это маленькая частица той энергии, которая движет звезды на его картине. За год пребывания в лечебнице Винсент создал около 150 картин. Среди них такие шедевры, как «Ирисы», «Пшеничное поле с кипарисами», множество автопортретов. Его болезнь современные психиатры считают, что у него было биполярное расстройство, протекало волнообразно. Вот малоизвестный факт. Во время приступов болезни Винсент иногда ел краски и пил скипидар. Это было проявлением расстроенного сознания, но некоторые исследователи предполагают, что постоянное отравление свинцовыми красками могло усугублять его психическое состояние. В те времена краски действительно содержали токсичные вещества. Есть даже теория, что многие симптомы Винсента — судороги, галлюцинации, приступы агрессии — были следствием хронического отравления свинцом. Он работал небрежно, краски попадали на руки, он мог забыть помыть их перед едой. Свинец накапливался в организме годами.
В мае 1890 года Винсент покидает лечебницу и переезжает в деревушку Овер-сюр-Уаз в 30 километрах от Парижа. Здесь он живет под присмотром доктора Поля Гаше, который тоже увлекался живописью и коллекционировал работы импрессионистов. Последние 2 месяца жизни Ван Гога стали периодом невероятной творческой активности. За 70 дней он создал 70 картин. Среди них такие шедевры, как «Портрет доктора Гаше», «Церковь в Овере», «Ратуша в Овере». Но несмотря на творческий подъем, внутреннее состояние Винсента ухудшалось. Он чувствовал себя обузой для брата Тео, который к тому времени женился. У него родился сын, названный в честь дяди Винсентом. «Я думаю, что лучше уйти, чем быть обузой», — писал он в последних письмах. А еще Винсент боялся, что его болезнь наследственная, что он может навредить племяннику. Эти мысли мучили его день и ночь. 27 июля 1890 года Винсент, как обычно, отправился в поле с мольбертом. Но на этот раз он взял с собой револьвер. Что происходило в его душе в тот последний день? О чем он думал, глядя на золотые колосья пшеницы, на облака? Выстрел прозвучал около 6 вечера. Пуля попала в грудь, но Винсент не умер сразу. Он смог дойти до гостиницы «Равю», где жил, поднялся в свою комнату и лег на кровать. Хозяева хотели вызвать врача, но он отказался. «Что я сделал, мое дело», — сказал он. Но знаете, и здесь есть загадка. Современные исследователи сомневаются в версии самоубийства. Угол входа пули, отсутствие следов пороха на руках, тот факт, что револьвер так и не нашли. Некоторые считают, что это мог быть несчастный случай. Возможно, Винсент случайно попал под выстрел местных мальчишек, которые играли с найденным оружием. Тео примчался сразу, как получил телеграмму. 2 дня братья провели вместе, держась за руки, говоря о жизни, об искусстве, о любви. 29 июля, в половине 2 ночи, Винсент тихо скончался на руках брата. Ему было всего 37 лет. Последними его словами были «La tristesse durera toujours» — «Печаль будет длиться вечно». Но он ошибался. Печаль прошла, а осталась красота. Тео так и не оправился от смерти брата. Спустя всего 6 месяцев он тоже умер. От горя, как говорили современники. В 1914 году останки Тео перенесли к могиле Винсента. И теперь 2 брата покоятся рядом на маленьком кладбище в Овере. При жизни Винсент продал всего 1 картину «Красные виноградники в Арле» за 400 франков. Он умер, считая себя неудачником. Он не мог знать, что через 100 лет его подсолнухи будут продаваться за сотни миллионов долларов. Но дело не в деньгах. Винсент Ван Гог изменил наше понимание того, что такое искусство. До него художники стремились копировать реальность как можно точнее. Он показал, что живопись может передавать эмоции, что каждый мазок кисти — это крик души или шепот любви. Последнее упражнение на сегодня. Представьте, что ваши руки — это кисти Винсента. Попробуйте нарисовать в воздухе что-то важное для вас. Не думайте о технике, просто двигайтесь так, как подсказывает сердце. Почувствуйте эту связь между душой и движением, именно так творил Ван Гог. Винсент говорил 4 языками, знал наизусть страницы из Библии, Шекспира, Диккенса. Это был не просто художник, а мыслитель, философ. В его письмах можно найти глубочайшие размышления о смысле жизни, о природе искусства, о человеческой душе. Он научил нас видеть красоту в простых вещах, в подсолнухах, в звездном небе, в комнате с простой мебелью. Он показал, что истинное искусство рождается не из техники, а из способности чувствовать мир всем сердцем.
Вот такая история, друзья. История человека, который превратил свою боль в красоту, свое одиночество в искусство, способное утешать миллионы людей. Когда вы в следующий раз увидите поле подсолнухов или посмотрите на звезды, вспомните о Винсенте, о человеке, который видел в них отражение человеческой души со всей ее болью и красотой. И помните, в каждом из нас живет частица того видения, которое было у Винсента. Нужно только не бояться ее увидеть. Если вам понравилась наша история, поставьте лайк, подпишитесь на канал, поделитесь этим выпуском с теми, кому он может быть интересен. И обязательно напишите в комментариях, какая деталь из жизни Ван Гога показалась вам самой удивительной. Спокойной ночи, друзья! Пусть ваши сны будут яркими, как подсолнухи Ван Гога, и глубокими, как его звездное небо. До встречи у нашего камина.